Вітання, це програма Наше здоров'я і я Андрій Гардашніков. Сьогодні в програмі Кила або Грижа. Операції з застосуванням поліпропіленової сіточки. Онкологічна отолярінгологія. Поради, які можуть врятувати життя. Ін'єкції краси. Антивікові технології для жінок. Одною з найчастіших операцій в абдомінальній хірургії є пластика кили російської грижи. Какие методики таких операций используются в Кировограде, мы узнаем из наступного сюжета. Сначала з'ясуємо, какими есть симптомы килы, то есть грыжи. Основным симптомом грыж передней брюшной стенки или наружных грыж, так называемых, это наличие грыжевых выпячиваний на передней брюшной стенке. Анатомически есть определенные, определенные, определенные участки передней брюшной стенки, которые заведомо уже являются так называемыми слабыми местами передней брюшной стенки, через которые могут в последующем появляться грыжевые выпячивания. Также очень часто после перенесенных оперативных вмешательств у пациентов возникают грыжевые выпячивания в месте проведения оперативных то есть в месте наложения разреза передней брюшной стенки и в последующем ушивания передней брюшной стенки. В этих местах появляется выпячивание передней брюшной стенки, через которые так называемые через грыжевые ворота, попадают внутренние органы, сальник, тонкий и толстый кишечник, желудок и являются содержимым грыжевого выпячивания. Данные выткалы не след плутать с иншим, хребтовым. Грыжа позвоночная – это совсем другая патология, это занимается нейрохирурги. Мы же занимаемся исключительно грыжами передней брюшной стенки. Также мы и отделение таракальной хирургии, мы занимаемся грыжами диафрагмы, диафрагмальными грыжами так называемыми. Ну, это патология сочетанная, потому что при, операции, при лечении диафрагмальных грыж есть операции, которые проводятся с таракального доступа, то есть через грудную клетку. И есть доступы, которые позволяют прооперировать диафрагмальную грыжу через брюшную полость, то есть путем проведения рассечения передней брюшной стенки. Подобных операций в абдоминальном отделе Кировоградской областной лекарни руку проводится от 300 до 400. На сегодняшний день у нас есть возможность предложить нашим пациентам современные методы лечения. И основной спецификой это то, что мы производим ненатяжные пластики, то есть пластики, которые связаны с отсутствием натяжения тканей. Данные операции проводятся давно по поводу лечения грыж, но результаты не весьма были хорошие до последнего времени. Это связано с частым рецидивом грыж в послеоперационном периоде. То есть провели операцию, вроде бы там сделали пластику собственными тканями но при натяжении ткани есть всегда возможность шанс того, что ткани могут прорезаться и на старом месте снова образуется грыжа. Мы проводим ненатяженные пластики с применением полипропиленовой сетки. Это современная методика, она признана в мире. Данные оперативные вмешательства выполняются у нас в клиниках в Киеве, в других городах. Но Ми можемо предложить пацієнтам і жителям області города провести дане оперативне вмешательство у нас в отделении в областной больнице. Як працюють лікарі з такою поліпропіленовою сіточкою, ми змогли побачити і безпосередньо під час проведення операції. У нас сьогодні пацієнт, який раніше год назад опіріван по поводу грижі пахової, в другому лічебному череді от через год рецидив грижі, с той же стороны, где его оперировали, госпитализирован к нам для планового лечения. Вот сегодня операция крыжи с пластикой поликропиленовой сеточкой. Вот такая заплата 6 на 12, это практически стандартный размер. В зависимости от анатомических особенностей может быть больше, меньше, редко когда получается. Выделены все структуры, которые необходимы, и мы можем спокойно, смело приступить к пластике непосредственно самой полипропиленовой сеточки. Методика выглядит, как но в неподобном методика как видно, не складно, в той теме есть безлишние нюансы, безразумилых профессионалам. Постановка и лечение грыж – это весьма специфичная проблема и весьма специфичное оперативное вмешательство. Мое личное мнение, что заниматься данной проблемой и лечением пациентов с данной проблемой должны доктора и хирурги, которые имеют определенный опыт уже в лечении данной патологии и в применении полипропиленовых сеток для лечения данной патологии. Потому что есть ряд нюансов, которые приходят с опытом, со временем. Мы посещаем регулярно конференции, съезды, где есть новые разработки и в плане ведения больных до операции, подготовки в предоперационном периоде, и в плане ведения пациентов в послеоперационном периоде, в плане профилактики, скажем, и отторжения сеток, потому что любая сетка, какая бы она ни была хорошая, импортная, отечественная, все равно это инородное тело с которым организм первое время пытается бороться. И, скажем, есть проблемы приживления сеток и в послеоперационном периоде. Звичайно, полипропиленовая сетка не может стать панацеей при всех выпадках. И это тоже нужно понимать. Должны быть строгие показания для постановки сеток. То есть там, где нет возможности проведения недотяжных пластик, нужно, чтобы устанавливалась сетка. Там, где есть возможность сделать нормальную пластику передней брюшной стенки собственными тканями, конечно же, должна применяться методика проведения операции и устранения дефекта передней брюшной стенки собственными тканями. Порочная тактика или порочное мнение у пациентов, когда они приходят и небольшая грыжа, которая может быть прекрасно прооперирована собственными тканями, они настаивают на установке сетки. То есть пациентам и людям никто не рассказывает о том, что сетка есть определенные особенности у нее. Она должна прижиться сложности проведения операции, возможности отторжения каких-то гнойно-септических осложнений, они, конечно, гораздо больше при проведении и при постановке полипропиленовой сетки. Поэтому к данным оперативным вмешательствам я бы советовал подходить очень аккуратно, взвешенно. То есть не все то хорошо, что, знаете, говорят, не все то золото, что блестит. То есть должен посмотреть врач, специалист, который профильный специалист, который давно занимается данной проблемой, и посоветовать пациенту. какое оперативное вмешательство, то есть или предложить одну тактику или другую и посоветовать, что в данной ситуации было бы более приемлемо в отношении каждого пациента конкретно. Онкологічна отолярингологія – це відносно молода спеціальність. І в Кіровоградському регіоні вона розвивається з досить бурхливими темпами. Наскільки актуальна ця проблема для нашого регіону? Доля даної патології доволі висока в структурі онкологічної заболіваності. Патология каждого из органов, новообразование каждого из перечисленных органов занимают небольшой процент, но в совокупности все они имеют довольно большой удельный вес и встречаются новообразования головы и шеи довольно часто. Злокачественными новообразованиями головы и шеи в Кировоградской области по основным локализациям заболевает около 200 человек ежегодно, с учетом новообразования кожи и лимфатических узлов, это число возрастает до 600 человек ежегодно. Наши люди привыкли жить по закону, меньше знаешь крепче спишь. И объясняют они свое нежелание прийти к врачу тем, что они боятся узнать, что у них рак. Каким образом вы можете убедить нашего зрителя в том, что приходить надо раньше, не тогда, когда запущенный процесс? К сожалению, огромное количество пациентов именно с теми визуальными локализациями, о которых мы говорим, обращаются к нам в запущенных стадиях. Тогда, когда опухолевый процесс весьма распространен, нередко имеется поражение лимфатических узлов шеи, и когда помочь ему весьма проблематично при злокачественных новообразованиях всех локализаций, конечно же, прогноз зависит от того, в какой стадии мы выявили болезнь, но при опухолях головы и шеи выявить процесс на ранних стадиях гораздо проще, потому как, ну, условно говоря, большинство из них находится относительно поверхностно и доступны осмотру, доступны своевременному выявлению, и это имеет самое важное значение. От в стадии процесса, в которой он выявлен, зависит не только план лечения, но и зависит прогноз. Прогноз в плане отсутствия продолжения заболевания и прогноз в плане косметических и функциональных последствий лечения. Человек может покинуть нашу клинику абсолютно здоровым человеком? Безусловно. В начальных стадиях практически эти все заболевания полностью излечены. Вот. При продолжении роста опухолевого развития опухолевого процесса, конечно же ситуация меняется. к доброкачественному образованию мы также можем отнести необходимость их своевременной диагностики, потому как большинство доброкачественных новообразований органов головы и шеи, которые мы перечислили, являются предраковыми заболеваниями и их своевременное выявление и хирургическое лечение является профилактикой злокачественных новообразований. Расскажите, пожалуйста, подробнее о лечении таких заболеваний. Насколько оно сложно? В настоящий момент в Кировоградском онкологическом диспансере выполняется весь объем современных диагностических процедур и весь объем лечения данного контингента пациентов. Мы имеем все необходимое для выявления этих новообразований и для их лечения, в том числе хирургического, химиотерапевтического и лучевого. Какие у вас есть советы для нашего зрителя в плане профилактики, чем можно снизить риск возникновения злокачественных опухолей вот такой локализации? Для новообразований слизистой полости рта, нижней губы и глотки, которые занимают довольно большую часть из опухолей головы и шеи, основными факторами, приводящими к возникновению этих новообразований, является то, чем мы дышим, что мы вдыхаем, что попадает нам в дыхательные пути, в полость рта. Это, естественно, основной, один из основных факторов. Это табачный дым, то есть курение, которое является фактором практически основным возникновения этих заболеваний. Это различные профессиональные вредности, пыль, дым то, чем дышат люди во время работы, предположим, для сельского хозяйства, здесь актуально воздействие удобрений, которые во время какой-то транспортировки, во время внесения в почву и так далее могут также вдыхаться, попадать в полость рта, в полость носа, в дыхательные пути и приводить не только к новообразованиям внутренних органов, но и к новообразованиям дыхательных путей и полости рта. Все то же самое касается и новообразования нижней губы. Для новообразования кожи основным фактором, который влияет на возникновение этой патологии, это прямые солнечные лучи, вот, от которых Конечно же, особенно при какой-то восприимчивой коже необходимо спрятать условно открытые участки тела от прямых солнечных лучей. То есть это лицо и шея в основном, где, в принципе, наиболее часто возникают новообразования кожи. Поэтому закрытие вот этих открытых участков тела также является профилактикой новообразования кожи. Естественно прием суррогатов алкоголя, которые также воздействуют на слизистую полость рта, глотки, шейного отдела пищевода, могут вызывать не только патологию желудочно-кишечного тракта, но и патологию полости рта и глотки. Наш співрозмовник Денис Юрійович Федоров, молодий, але вже досить досвідчений онколог, від профілактичних порад глядачам, логічно перейшов до узагальнюючої філософської частини, а ще точніше своєрідного крика душі сучасного українського лікаря. Як часто ви займаєтесь собою, як часто ви увагу як часто часто ви ви увагу здоров'ю, звертаєтесь до врачу для профілактичного осмотру? Как часто вы осматриваете себя сами? Ответьте на этот вопрос себе честно. Многое в вашем здоровье зависит от вас. Будьте здоровы! Ликвельная косметология с ее новітніми технологиями и возможностями может творити дива. Якие самые? Не знаем из наступного сюжета. Игорь Юрьевич, ну известно, что самые красивые женщины живут именно в нашем регионе, но женщина не была бы женщиной, если бы она не хотела усовершенствовать даже то, что ей дано Богом. И э, обязательно каждая женщина хочет, чтобы у нее вот эти вот морщинки, чтобы с ними как-то справиться. Какие есть методики для этого? Сейчас в данный момент вообще существует несколько методик. Ну, старая, давно известная, это пластическая хирургия, это раз. Но ей сейчас появилась альтернатива. Появились так называемые инъекционные методы. Причем они делятся на несколько разных отделов. То есть отдельно это инъекции ботулотоксинов и производных, там разные препараты есть. Отдельно препараты с гиалуроновой кислотой и отдельно стоит мезотерапия. То есть воздействуя разными препаратами, добиваешься различных Результатов. А есть какие-то Преимущество одного метода перед другим. Какой выбрать? Дело в том, что для того, чтобы выбрать какой-то метод, нужно все-таки общаться со специалистом. Потому что у каждого из этих методов есть свой, так скажем так, точка приложения. Да? Допустим, есть точка приложения для ботулотоксинов, там есть своя точка приложения, то есть, когда есть, когда эти морщины образуются за счет спазм мышц. Есть точка приложения ги препаратов гиалуроновой кислоты, когда это уже морщинки, их просто нужно выполнить, заполнить и привести это лицо более-менее, скажем так, привести его в тонус именно с эпидермис, именно верхние слои Кожи. Есть мезотерапия, когда эти морщины образуются за счет того, что э, там нужно просто вызвать э, некие изменения в мышцах, чтобы э, они несколько наполнились жидкостью и подняли этот э, птос лица, который образуется, к сожалению, с возрастом. Я так понимаю, что вы в основном занимаетесь именно инъекциями гиалуроновой кислоты, да? да? да. А как происходит сама процедура? Сама процедура происходит, ну она обычно занимает где-то час, может быть чуть-чуть больше, все зависит от объема, потому что все еще зависит от того, на каком участке мы делаем. То есть, если это просто носогубка, скажем так, и губы там, допустим, это одно дело. Если это все лицо, допустим, это гусиные лапки, допустим, лоб, надо привести полностью всю кожу, потянуть овал. Это совершенно другое. А если надо еще сделать декольте, ведь очень много есть красивых женщин, но декольте уже с возрастом под воздействием ультрафиолетовых лучей все-таки оно кожа несколько приобретает немолодой вид. Вот. Процедура начинается с того, что ну, делается, как всегда, опрос. То есть я спрашиваю, есть ли аллергия, на что, все. Дальше клиентка укладывается на стол, делается анестезия. Стерилизация проводится обязательно, то есть протирание кожных покровов, чтобы мы все-таки работаем инъекционным методом. И дальше производится инъекции. В определенных участках, то есть какие мы с клиента, клиенткой смотрим в зеркало, определяем, где мы что будем колоть, в каком объеме, что и дальше идет просто работа конкретно с... Біографічна довідка Ігор Юрійович Кашин народився в 1966 році. В 93-му році закінчив Дніпропетровський медичний інститут. Працював в Кіровоградській центральній районній лікарні у першій та обласній лікарнях. За напрямками нейрохірургія, психотерапія, неврологія, косметологія. Знак зодіаку Овен. Какие есть показания для э, вот, инъекции гиалуроновой кислоты, когда вы принимаете решение, что вот ваш метод должен здесь применяться? Надо понимать, что это имеет, во-первых, медицинский аспект, то есть приводит в тонус кожу, и художественный аспект, красота красота особенно когда женщина вот она мы ее видим перед процедурой да мы здесь положили даже если сделать просто носогубные складки вот эту глубину носогубных складок убрать уже минимум 5 лет уходит есть еще и контурная пластика то есть можно усилить контур можно исправить контур губ можно э, наполнить губы то есть есть допустим неправильная форма губ да допустим одна губа меньше чем вторая, да можно то есть вот эти все вещи можно сделать но иногда приходится женщинам рассказывать, что... Давайте как-то... Джулия Роберс не всем же идет. Вот Есть лица, которым Джулия, губы Джулия Роберс несколько не подходят. То есть своего рода психологическая работа с вашими клиентками у вас проводится а в обязательном как? порядке? А, правильно? а как же, обязательно? не, не любой каприз? Нет, нет, конечно. Фактично, единое противопоказание для проведения инъекции гиалуроновой кислоты – это вагитность. Гиалуроновая кислота – это, собственно говоря, то, из чего состоит, что входит в состав нашей соединительной ткани. Точно так же, как и янтарная кислота, которая входит в препарат, которым мы сейчас в последнее время пользуемся, то есть гиалуронка, синтарной кислотой, гиалуроновая кислота синтарная. Да, они обе входят в состав нашего организма, они обе входят, присутствуют в нашем организме. То есть аллергии на них в принципе быть никак не может. Ирина Викторовна, скажите, пожалуйста, для чего комбинируется вот гиалуроновая кислота именно с синтарной кислотой? Разработка наших отечественных ученых. И э, сам препарат появился на рынке Украины два года назад. Это было буквально ну, событие года, как его назвали в дальнейшем специалисты, потому что аналогов в мире препаратов э, сочетания гиалуроновой кислоты с янтарной нет. Поэтому наши ученые сделали огромнейший прорыв. Мы его оценили на практике. Ну, как обычно, на выставке видишь что-то новое, интересуешься, посещаешь мастер-класс. И когда после посещения очередного мастер-класса мы увидели явные преимущества, потому что до этого 4 года мы работали непосредственно с гиалуроновой кислотой, чистой гиалуроновой кислотой. Преимущество было явное в чем? Во-первых, через полчаса клиент уже видит результат менее проявляется воспалительной реакции, то есть вместо укола практически через где-то полчаса его уже не видно. Если при обычной гиалурон кислоте при кислоты применения ее дает даже некоторые красные точечки, особенно если чувствительная кожа и близко расположенные к поверхности кожи сосуды, то в данном случае наоборот этого нет. И плюс ко всему янтарная кислота, она действует как мощный антиоксидант, она дает энергию клеточку и очень хорошо выравнивает цвет лица. Какие-то побочные эффекты бывают от этой процедуры? Я не видел побочных эффектов. В чем здесь препараты гиалуронки, гиалуроновой кислоты лучше, чем эм, эм, ботекса? Угу. Почему? Потому что если ботекс ты где-то, где-то где что-то больше ввел, исправить как-то вот тяжеловато это то есть нужно опять вводить ботекс и опять надо где-то что-то препараты гиалуроновой кислоты если где-то чего-то больше стало можно их размять они еще какое-то время в мягком состоянии находятся пластичным то есть можно массажами как-то разгладить и выровнять если где-то ты немножко больше дал хотя это бывает очень крайне редко единственное осложнение которое при этом возникает это из-за того если сосуды очень близко находятся к эпидермису во время инъекции могут повредиться микрососудики могут быть синечки небольшие которые потом со временем уходят я так понимаю с учетом того что работа идет с лицом mm -hmm. да, где нужно очень внимательно чтобы никакое заражение не произошло да все-таки людям стремится обращаться именно лучше к врачу. специализированные учреждения почему потому что соблюдение асептики никто не отменял антисептики тут все должно быть Сделано очень аккуратно, очень точно, потому что возможность занести инфекцию все-таки присутствует. И это все-таки лицо, да, это очень да, тяжело потрулить. Да, потом, да, да, а потом попробуешь... Если для более молодой кожи требуется концентрация препарата 1,1 или, допустим, это решение проблем гусиных лапок, там более тонкая кожа, и поэтому идет менее концентрированный препарат 1,1. И, конечно, для женщин, которым уже 50+, есть последняя разработка наших ученых, концентрации 2,2. То есть это максимальная плотность, он уже почти как филлер, достаточно плотно, достаточно долго находится в коже и очень медленно рассасывается но зато эффект на зрелой коже достаточно заметен. А обращаются к вам только женщины или мужчины тоже обращаются за вашей помощью? Для тех немногих клиентов наших мужчин мы выбираем такое время, чтобы они здесь не встречались ни с кем, выбираем удобное для них время и создаем такой временной, будем говорить, карантин для женщин, пока мужчина не уйдет, вот для того, чтобы ему было комфортно. Сам принцип действия гиалуроновой кислоты. Что происходит, когда вколоть человеку? Значит, когда происходит инъекция гиалуроновой кислоты, то есть первое, что она делает, это подтягивает к себе воду. То есть происходит заполнение морщин или того участка приведения за счет того, что туда подтягивается вода. След за водой туда подтягиваются макрофаги и другие клетки именно кожных покровов. И дальше начинает выработка собственной гиалуроновой кислоты, потому что та гиалуроновая кислота, которую вводят, она в конце концов она рассасывается полностью. Она рассасывается, она уходит со временем. А на ее место становится собственная гиалуроновая кислота и собственная соединительная ткань, за счет которой, собственно говоря, и происходит, эм, скажем так, замещение морщин. Это такая провокация. Так да, типа провокации. И тут еще очень интересный момент, просто на который очень хотелось бы обратить внимание. Дело в том, что эти инъекции нужно все-таки периодически повторять. Почему? Потому что вот первый заход там нужно как минимум два сеанса, то есть когда человеку делают первый раз, а потом раз в полгода делается как бы профилактически, наводится порядок на лице. То есть, собственно говоря, в мире не существует такого метода, что сделали раз и на всю оставшуюся жизнь. В основном, я так понимаю, к вам обращаются именно для коррекции лица, да, и для коррекции шеи. Да. А где еще используется такой метод? Руки, руки, потому что возраст очень часто выдают руки. В принципе, используется любая часть тела. В принципе, можно привести любую часть тела, грудь, можно привести, можно ягодицы привести в порядок, то есть привести в тонус, если дряхлая кожа. Можно, ну, есть, нету такой точки, где бы нельзя было, стопы можно привести, допустим, есть женщины, которые говорят, все прекрасно, но вот стопы как-то вот разутся очень тяжело. То есть, в принципе, можно на любом участке кожи применимо абсолютно. И есть разные способы, опять же, опять же для груди, там, для живота. Какой терапевтический эффект приносят такие инъекции? очень большой терапевтический эффект. Когда встает женщина и видит себя в зеркале, когда от нее уходят морщины, а потом этот весь процесс продолжается в течение трех дней и дальше продолжается еще некоторое время, когда она видит, когда ее лицо омолаживается. Это приносит ей массу позитивных эмоций. Соответственно, организм приходит весь в тонус на позитиве, и соответственно она ощущает молодость, и это приносит ей большое количество радости. И омоложение. З метою суспільного збору коштів для придбання медичного обладнання для допомоги дітям хворим на цукровий діабет з 16 квітня по 6 травня 2012 року проходитиме сьома всеукраїнська благодійна акція Серце до серця. Акція проходитиме за підтримки Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства освіти і науки молоді та спорту України, Міністерства культури України, Міністерства внутрішніх справ України. У дні проведення фіналу акції 5-6 травня в районах, містах областей України в Автономній Республіці Крим, обласних центрах України, містах Києві та Севастополі мають відбутися святкові концерти за участю дитячих і молодіжних творчих колективів. Артисти на них виступатимуть безкоштовно, щоб показати свою підтримку акції. Акція 2012 проводиться під гаслом Карнавал людських сердець тому, крім концерту, протягом дня відбуватимуться також інші розважальні заходи. Як, наприклад, атракціони, на котрих можна буде придбати гаджети фонду, конкурси, змагання, марафони та паради, що сприятимуть святковій атмосфері проведення акції, з метою отримання додаткової інформації, прохання звертатись до представників Всеукраїнського благодійного фонду Серце до серця, за телефонами 278 40 19 093 605 30 20. Якщо ви не встигли подивитися програму, ви можете знайти її на сайті нашої телекомпанії www.koodtrk.tv. І пам'ятайте, здоров'я це найцінніший капітал. В наступних програмах дивіться Лапароскопічне обладнання на службі абдомінальної хірургії, репортаж з операційної, наближається літо сезон алергіків. Лікарі рекомендують соляну кімнату як порятунок від алергії, гарячі точки медицини. Чому поліклініка обласного онкодиспансеру працює з потрійним перенавантаженням?